всегда говори о том, что хочешь, и я уверен, что небо тебя обязательно услышит. И еще верь в свою звезду, это тоже важно. Но ведь не зря же говорят, что желание имеет обыкновение сбываться. Поэтому давайте верить, давайте загадывать, давайте желать себе счастья. Давайте веселиться, петь и танцевать. Давайте танцевать и петь, громко петь. Вместе с Алексеем Воробьевым и участниками проекта «Синяя птица». «Синяя птица» помогает взлететь. Счастье вдруг в тишине постучалась в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, был рассвет, осень моросила. Столько лет, где тебя носила. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Нос я где-то плыл за моря, знаю, это было нельзя. Все на свете было нельзя, не напрасно было. И пришло, и сбылось, и не жди ответа. Без тебя, как жилось мне на свете этом. Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь не била. Лишь бы все, это все не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Ночь я где-то плыл за моря, знаю, это было нельзя. Все на свете было нельзя, не напрасно скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Но вся где-то плыл за моря, знаю, это было нельзя. Все на свете было нельзя, не напрасно было. С Днем России вас! С праздником! Спасибо! Алексей Воробьев и такая невероятная солистка «Синей птицы». «Синяя птица» помогает взлететь. И в этом мы сегодня лишний раз убедились, друзья.